Покрыла ночь лицо свое смелой, Сатурн, Меркурий, Марс оделись мглой. Луна как будто собралась в дорогу, но, двигаясь по своему чертогу, увидела — вселенная темна. Ей стало страшно, съежилась она, почти погас венец ее державы, и стынет воздух ночи, пыльный, ржавый. Ночь, двинув войско, с пологом пришла, что был черней вороньего крыла. Как сталь заржавел свод небес просторный, лицо измазал он смолою черной. Куда ни гляну, Ахриман злодей с разъятой пастью движется, как змей. Холодный вихрь на черном взвится лоне, как будто негр сдувает пыль с ладони. Вскипели волны мрака, клокоча, темно в саду и около ключа. Для жизни сил у солнца не осталось, небесный свод почувствовал усталость. Казалось, в сон земля погружена, над ней шатром восходит тишина. Самим собой напуган мир, и даже звонков не слышит он полночной стражи. Не свищет птицы и не воет зверь, добро и зло не подступает теперь. Не видно ни подъема, ни обрыва, на сердце от бездействия тоскливо. Я с места встал и обратился к той, что украшала мой приют простой. Сказал я: выйди в сад, моя отрада, свечу поставь среди ночного сада. Она: к чему тебе огонь свечи? Ужель заснуть не можешь ты в ночи? Не спится мне. Подруге я ответил: да будет сад ночной, как солнце светил. Вина мне принеси, устроим пир, на чанге заиграй, о мой кумир. Она пришла, мой идол, собутыльник, в ее в руках сияющий светильник, вино, айва, гранаты и лимон, и кубок, что для шаха сотворен. Играла, пела и пила, как будто меня пленяла чарами хатура. Мир озарила силой колдовской, вернула сердцу моему покой. Послушай, что подруга мне сказала, меня вином обрадовав сначала. Сказала мне прелестная луна: на благо людям жизнь тебе дана. Одно сказание — наслаждение ради, тебе из древней я прочту тетради. Когда мою услышишь быль, 100 крат превратности судьбы тебя смутят. Быль о любви, о битвах, хитрых чарах, о знатных людях, о чертогах старых. Сказал я так: о юный кипарис, со мной сказание древним поделись. Она в ответ: а ты, о друг мой близкий, в стихах рассказ поведай пехлевийский. Возлюбленную попросил я вновь: начни, и нашу ты умножь любовь. Быть может, в это окрылишь мгновение мое манящее вдохновение. Уйдя от смуты, отдых обрету, твою благословляя доброту. Сказание это я в стихи отправлю, ни слова не прибавлю, не убавлю. И буду я вознагражен Творцом, о нежный идол с ласковым лицом. Подруга, прекратив мое терзание, прочла из свитка древнего сказания. Ее рассказ в стихах я передам, внимай же всей душой моим словам. Армяне просят Харсова о помощи. Когда Харсов пришел на бой суровый, чтоб в мире утвердить порядок новый, померк Туран, исчез его престол, величие солнца кей Харсов обрел. Был дружен светлый небосвод с Ираном, он обласкал мужей высоких саном, сей мир иранцам милости даря, водою верности омыл царя. Мудрец не станет отдыхать вовеки в тех руслах, где когда-то были реки. 2/3 мира захватив, Харсов за Саевуша стал карать врагов. Воссел однажды весело властитель, воителей призвал в свою обитель. Престол велел украсить он светло, надел венец жемчужный на чело. Он пил вино из чаши, из рубина, и пело сердце с чангом воедино. Богатыри сидели по бокам. Здесь были Фарибурс и Густахам,
Гударс, Фархат и Гив – отважный воин. Гургин, Шапур, что ловок был и строен. Могучий Туз, гроза царей и стран. Смельчак Хурат, воинственный Бижан. Вино, достойное царя такого, пьют витязи, сторонники Харсова. Пред ними розы белые блестят, вино играет в чаше, как агат. Красавицы стоят пред властелином, благоухая мускусом и жасмином. Они, подобно перья на перу, явились, как рабыни ко двору. Вдруг вышел из-под полога привратник, начальнику поведал этот латник. Посланцы из Армении пришли, хотят узреть властителя земли. За помощью к царю пришли армяне, что ищут правосудие в Иране. Обдумав эти важные слова, пришел к царю служителей глава. Велел владыка, чтобы начальник стражи тех страждущих привел к нему тотчас же. Армяне, поднимая вопль и крик, вошли, предстали пред царем владык с руками на груди в земном поклоне, с рыданием и жалобой и стоном. Сказали: «Вечно, властелин, живи, достоин ты бессмертия и любви. Ты помоги страдальцам, чужестранцам, чье царство меж Ираном и Тураном. Арменией зовутся те места, а наша просьба, о Харсов, чиста. Ты царствуй вечно в радости, в покое, сей мощью подавляя все дурное. Ты, царь семи частей земли, везде, всем странам помогаешь ты в беде. С Тураном через нас идет граница. Не можем мы спокойно там трудиться. На рубежах иранских лес растет, источник беспокойства и забот. Мы там работали, трудолюбивы, цвели сады и колосились нивы. Опора наша, там стада паслись. О, шах, на эту просьбу отзовись. Явились кабаны невель отколи, и захватили лес, луга и поли. Клыки слоновьи телом крепче гор, от них армянам горе и раздор. Кабанье стадо топчет наши пашни, оно уничтожает скот домашний. Деревья, что для счастья взращены, зубами разорвали кабаны. Перегрызут и камни эти зубы, ужель судьбе отныне мы не любы? Услышав скорбь и слезы в тех речах, расстроился всем сердцем Шаханшах. В нем сострадание вызвали армяне. Он кликнул смелых, созданных для брани. Скажи им: тот из витязей моих, кто ищет славы в схватках боевых, пусть двинется на битву с кабанами, да будет возличен всеми нами. Пусть обезглавит кабанов мечом, героя наградим и вознесен. Велел Харсов, не тратя слов впустую, чтоб разослали скатерть золотую, чтоб на нее насыпал казначей из золота и дорогих камней. Вот привели в уздечков, по попонах, коней, кавуса именем клейменных, украшенных румийскую парчой. А где же всадник с гордою душой? Затем сказал властитель величавый: герои, удостоенные славы, кто хочет боль мою делить со мной, с тем поделюсь я царскою казной. Богатыри стояли молчаливо. Один Бижан, сын доблестного Гива, вдруг вышел из толпы богатырей и начал восхвалять царя царей. Да, в мире без тебя дворца не будет, да в мире дням твоим конца не будет. Пойду и в бой вступаю в стране чужой, тебе я предан телом и душой. Смутился Гив, услышав речь Бижана. Увы, беда обрушилась нежданно. Восславил Гив и шаха, и престол, затем, вздыхая, к сыну подошел. Сказал: к чему намерение пустое, бахвальство, безрассудство молодое? Пусть юноша разумен, именит, без опыта в бою не победит. Сперва спознайся с добротой и злобой, соленое и горькое попробуй. Оставь неверный путь и не срами себя пред Шаханшахом и людьми. Бижан, добру и разуму привержен,
Словами Гива крепко был рассержен. Сказал: «Отец, непобедимый Гив, с чего ты взял, что слаб я и труслив? На речь твою отвечу я отказом. Я молод по трудам, но стар мой разум. Бижан, сын Гива, победит в лесу. Всем кабанам я головы снесу». Речь витязя, не знающего страха, обрадовала молодого шаха. Сказал он: «Доблести твоей хвала, ты щит, который нас хранит от зла. Мужами, равными тебе, владея, безумен шах, боящийся злодея». Затем Гургину приказал: «Бижан не знает, как идти в страну армян. С ним поезжай, на скакуне крылатом, Бижану будешь другом и вожатым». Аудиорассказы от Эдемы Элай.